Друзі, зараз я поспілкувався з одним з тернівських депутатів, який нині проживає в Німеччині. Він був військовим перший рік повномасштабного вторгнення. І зараз він перебуває в Німеччині, тому що в нього, в нього так склались обставини, і він мені розповів про те, як. Він вже не перший навіть не рік, а більше довготривалий час намагається скласти свої депутатські повноваження, але шкути, тернівські бункерні шкути не дають такої можливості. Для чого сьогодні тернівські бункерні не дають депутату ані діяти як депутат? Ані скласти свої повноваження. Питання залишається відкритим. Я думаю, що правоохоронні органи давно повинні зайнятися тарнівською бункерною владою. Я хочу, щоб ви послухали, що розповідає Віталій Айзатулов, один з тернівських депутатів, який вже довгий час намагається. Чесно скласти повноваження і щоб на його місце прийшов інший депутат і працював на благо нашої тернівки, але сьогодні це не вигідно шкутам тернівським, і вони блокують діяльність тернівської, депутатської сесійної роботи. І чого вони домагаються таким способом? Вони домагаються просто. Знищення депутатської діяльності як такової і повного контролю над грошовими активами міста, над фінансами тернівки. Ось так. Послухайте і робіть самі свої висновки. Дякую. Віталій, слушай, ну смотри, ситуація така: ти з перших днів повномасштабного вторгнення пішов воювати. Ведвоевал там близько року, правильно, так же? Давай я это, ну, я на свинособачьем буду рассказывать. Давай, <laughs> но, давай. На, на русском языке так будет проще. Да, ну, по-русски, по но... угу. да, Будучи депутатом, имея троих детей, и один из которых грудной был, пятимесячный, конечно, первый день пошел в ряды и воевал да, до последнего пока не сложились обстоятельства, так как семья моя уехала в другую страну, так как я переживаю, я ответственен за своих детей, и каждый родитель ответственен за своего ребенка. И, и я против, чтобы даже все дети Украины, как сказать, видели вот это, взрывы, все эти сирены, это пагубно повлияет на, наверное, на здоровье каждого ребенка, может, и в будущем, в психике и во всем остальном. Поэтому я ответственен за своих детей, я их в марте отправил, все. Моя жена уехала одна, имея грудного ребенка на руках, неизвестно куда, в чужую страну. Ни языка, ничего не знаю. Ну ладно, это оборон. Почти год, да, отслужил, служились так обстоятельств, что серьезно у меня супруга заболелась. И поэтому пришлось покинуть службу и приехать с ней. Ну и все, и спустя некоторое время я понимаю, что я не могу выполнять свои депутатские обязанности, потому что люди звонят, люди просят, а я руки связаны я нахожу, нахожусь за 2000 километров поэтому позвонил я олегу колеснику он там является председателем комиссии там по законности по депутатской этике да если не ошибаюсь и объяснил ему ситуацию разложил все по полочкам я не могу поэтому я занимаюсь там семьей, я занимаюсь лечением супруги дорогостоящей, всем остальным. Я не могу физически выполнять, поэтому снимите с меня, пожалуйста, все полномочия. Потому что пусть кто-то вместо меня, следующий по списку, берет обязанности и выполняет. Потому что я не могу. Люди обращаются, а я не могу им помочь ничем. Потому что везде надо... Если касается вопроса коммунальной, все везде присутствие депутата надо, где написать какое-то письмо, все это, или позвонить, прийти в какой-то кабинет. Да. Первый раз я его спросил, это, наверное, еще в конце 23-го, в начале 2024 -го года. Он все, мне пообещал, да-да-да-да, мы рассмотрим варианты, вот уже полтора года не могут с меня снять полномочия. Я-то понимаю, вот... То есть я наблюдаю за происходящим там на сессии, все, мне болит, как бы сказать, будущее Терновки, будущее Украины. Поэтому я наблюдаю, контролирую ситуацию и в Украине, и в и в городском совете, в частности, пока тем более не меня полномочия не совмещал. И когда я вижу вот эту наигранность, когда вот эти пешки, подробно их назвать не могу, потому что они как депутаты собственного мнения не имели, они и в армии себя проявили никак, и депутаты они никакие, поэтому они выполняют указания, как на мой взгляд, сугубо мой, из того, что я вижу ситуацию, это шкут. Шкуты частично добровольские, варят там кашу, и все как под одну дудку, если кто видел все эти видео, замечал, что все голосуют под одну дудку. То есть все это кто? Романьков, который пожизненно никогда интересы жителей не отставил, отставил только интересы то Тарелкина, то ну, всех проворовавшихся подлых продажных чинов. Сейчас я в указании ШКУД. Афанасьева, потому что я так считаю, что на нее через Ильчишину, через, так сказать, ШКУД воздействует. О том, что, ну, каждый дорожит за до свое рабочее место, директор школы. Тут-то понятно, тут и то. Все мы там пришли оставить интересы не сугубо свои, а жители. Поэтому должности это все, конечно, другое. Ильчишин, понятно, голосует. И Руднинская, да. то же uh -huh. самое. Это все. И плюс Трачук, Колесников, и самое главное, если посмотреть последнее видео, я так понимаю, там новый депутат Семени, вот этот, который, и аж смешно выглядит, когда он раньше Трачука никогда не поднимает руку. То есть высказать свое мнение по поводу он никогда. То есть сначала голосует Трачук, потом уже этот семьи. Поэтому ну... это вот эта афера, они не хотят, чтобы заходили другие депутаты, они не хотят, чтобы сессии собирали, потому что если бы они хотели, они бы как минимум, ну не хотите вы снимать с меня полномочия, я же не раз вносил предложение, я не раз вносил Добровским предложение, давайте, был же э, такой момент, когда был коронавирус, и мы не собирались, и там сессии могли происходить э, онлайн, ну то есть можно по скайпу там. Пожалуйста, если вы не снимаете полномочия с ЭЗО, то, там с других депутатов, дайте им возможность участвовать в сессии туда онлайн, и не все. Так, и так. мы любую сессию соберем, проголосуем все вопросы, жизни необходимые, и все. А тут же, получается, так, они же не дают. И не полномочия не снимают, чтобы другие депутаты зашли, чтобы действительно решать проблемы города, чтобы город дальше жил, город существовал, помогал армии, все остальное. И онлайн не дают. Я уверен, даже если вот так просто вообразить ситуацию, что приехали все эти депутаты, опять найдется обговорка, еще что-нибудь, чтобы там сессии, просто не состояться сессии, и все. Вот и все. Слухай, ну тут еще ситуация в том, что они вкладывают в ухо жителей места, что это вы, саме вы не хотите там выходить из склада ну, складу депутатов. Саме, вы и тому бойкотуется все это. А ты кажешь, что ты уже не раз вертался, чтобы там выйти из склада. Я уже на, протяжении полутора лет прошу, требую, присылаю ежеквартально, ежеквартально присылаю письмо на почту в Горсовет, собственно, ручно написанное, фото письма, Собственно, ну, я могу и прислать и в Украину оригинал письма, я сколько раз прислал, присылаю руководителю своей партии, в горсовет, Шкут ШКУД присылаю, или Марине, в секретаря. О том, что я складываю полномочия, я не обязан его рассмотреть, я не обязан это решение принять. Меня никто не может доставить быть депутатом. Ну, наш новый разник вымогает, чтобы добрых... <laughs> да. ты появился... Э, перед ним, <laughs>, перед его светлыми очами. Вы знаете, он, во-первых, он никто, чтобы кому-то там что-то говорить и ставить свои правила. Есть закон, и все мы опираемся на точку закона. Закон не четко прописан. Собственно, ручно написано заявление желания депутата о полномочий его присутствие там не написано, чтобы он присутствовал, поэтому выгадывать можно все что угодно, прийти сюда, одеться там в какой-то костюм или там что-то еще сделать, достать с неба звездочку, я не знаю, убить Путина, все что угодно можно придумать, но всегда надо опираться на закон. Тем более если он руководитель комиссии по законности, он должен знать как никто регламент и только на него опираться и четко его действовать. А там прописано что-то. Собственное ручное заявление есть, есть. Аудиосвязь есть? Есть. Я могу вам видеосвязь предоставить. Все, что угодно. Дякую, и, дякую. если mm -hmm. люди, люди не хотят этого, почему они не хотят? Да им невыгодно сессии собирать, если так разобраться. Все деньги, чтобы проворовать, чтобы все, что там можно, они украдут в ТЖКП и выведут деньги через Росполку. Им не надо, чтобы сессии собирали. Им надо дискредитировать депутатов, те, которые еще... А там много хороших и честных, порядочных людей, депутатов, правильно? Тот, кто вникает э, э, вообще в жизнь депутатского корпуса, тот понимает. Что тот, кто видит своих депутатов, то, что они делают. Поэтому они не надо собирать сессии, они при своих должностях, им, как, как говорится, зарплата капает, им без разницы. И все, они поставили своих людей руководить ЖКП, они не хотят проводить аудит. Потому что там столько вспле ⁇ всего нехорошего, и они, наверное, тоже получат все по уголовному делу сразу же. Поэтому я могу и не знаю. Что мне надо еще сделать? Да? Это же не с соседнего села, приехать там, да, да поприсутствовать. Да? И вообще, ну что это такое? Я понял, это же, есть не... тотальное нежелание. Не хотите снимать, mm -hmm. дайте возможность участвовать онлайн, как это было при коронавирусе. Сделайте изменения в регламент. Мы будем участвовать, и тогда я э, все расскажу, что, что я про каждого там думаю, и про все происходящее. И тогда мы любую сессию мы соберем, любой вопрос решим, армии будем помогать вовремя, всем будем помогать, все вопросы решать. Так. А мы этим будем друзья. заниматься да, вот в поэтому... Ну, дякую за ясність, тому що я ж кажу, ну і грають на вже не один рік, грають на тому, що саме депутати не не хочуть уїхали і ну. И за них там чего-то. Я благодарю, что ты внес в них понимание, что есть ваше желание выйти из склада, но просто тернинские шкуты сегодня, ну, именно этот процесс они бойкотуют. И... У нас самое главное есть не то, что желание, у нас есть понимание, что на данный момент мы не выполняем свои обязанности, прописаны в э, законе о депутатах местного самоуправления. Поэтому мы осознанно, Просим, снимите нас в полномочия, чтобы другие люди могли в полном объеме их выполнять. Все. Дорога. Все камни преткновения только есть в секретаре Рады, в головующем, и в тех депутатах, в группе депутатов, которые блокируют эти решения, которые сами не ходят на сы, еще и не дают новым депутатам зайти, чтобы продолжать работу, нормальную работу Рады и выполнять депутатские обязанности. На любой номер. Это мой постоянный номер, кстати. Он же всегда ага. у меня был. Он на протяжении 20 лет у меня. Добрый. Поэтому сказать, что они там не могут мне дозвониться или спросить, там, действительно ли вы написали, Виталий Владимирович, это заявление. Или в WhatsApp. Там. Никто же никогда этого вопроса не задавал. Поэтому это всего еще отмах. Все. В... Понял. Все, давай, Виталий давай, давай. Герои. Слава. Угу. слава Украине. Да. Героям слава. давай,